Абиссинская кошка. Энергичная, дружелюбная и потрясающая, умная абиссинская кошка благодаря своему интеллекту и выносливости считается овчаркой кошачьего мира. Абиссинцы – одна из умнейших пород кошек. Кроме того, это одна из 5 самых популярных пород в США. Абиссинская очень красивая кошка, очень эффектная. Происхождение породы тайно покрыто мраком. Это одна из старейших кошачьих пород. Изображения таких кошек есть на древнеегипетских статуях, фресках и картинах. Раньше считалось, что порода появилась в Древней Абиссинии и современной Эфиопии. Но последние генетические исследования говорят в пользу Юго-Восточной Азии, побережья Индийского океана. Современные абиссинцы сохранили первобытный облик Телис либика, дикой африканской кошки, предка всех домашних кошек. А их характерная шикарная шерсть – одна из тех особенностей, которые подчеркивают дикий облик абиссинцев. У абиссинцев шерсть окрашена полосами, это называется тикинг, и означает, что ближе к телу шерсть более светлая, чем длиннее она отрастает, тем больше на ней полос разного цвета. Существует 4 изумительных окраса: сорель, фавн, голубой и самый популярный – дикий. Добавьте к этому восхитительные желтые или зеленые глаза и получите потрясающую кошку. Большие выразительные миндалевидные глаза абиссинцев, золотые или зеленые, и большие широко расставленные пятнистые уши обуславливают чуткое поведение и довершают облик дикого животного. Прославившихся своими нелепыми выходками, абиссинцев часто называют клоунами кошачьего мира. Абиссинцы отлично умеют лазить, забираться куда-то, могут стянуть рулон туалетной бумаги или еще как-нибудь набедокурить в доме, но при этом повеселиться. Это порода для тех, кто хочет поближе познакомиться с дикой природой. Кошачий дрессировщик Триша Менке отлично справляется с этой ролью. У нее живет 3-летний абиссинец по имени Кит Казанова. Я очень его люблю. Он прекрасный паренек, член семьи. Триша начала запрягать дикую натуру Кита, когда ему было 4 месяца, а сейчас это очень умный котик. Сначала я научил его ходить на поводке. Он может выходить из дома, дышать свежим воздухом, бегать, и в то же время он в безопасности. Если большинство кошек ходят в лоток, Кит сразу бежит в туалет. Я научил его пользоваться унитазом, и он легко это усвоил. Несомненно, Кит очень умный кот, и Триша решила совместить его сообразительность и спортивную форму. Я решила научить его прыгать через кольцо. Сначала оно было близко, а потом относила его все дальше и дальше. Ого, молодец. Сейчас он прыгает через кольцо, которое висит на потолке. И прежде чем Триша это поняла, прыжки стали любимым занятием Кита. Иногда я просыпаюсь среди ночи, Кит Казанова прыгает через кольцо. И вскоре его особый талант навел Тришу на мысли. Очень люблю наших солдат. Всю жизнь хотела отблагодарить за то, что они мне дали. И вот подумала, а сделаю-ка я из фотографий открытки и назову «Прыжки для наших войск». Сначала Триша пригласила фотожурналиста Кевина Ван Дивера, лауреата премии, чтобы он заснял Кита в действии. Я не представлял, что кошку можно обучить хоть чему-то, не говоря уже о прыжках через кольцо. Смотри. Кот выступил лучше, чем смог бы я. Может, эту? Хорошо. Мы, наверное, сделали 20 прыжков. Солдатам понравилось непременно. Почему же Кит так хорошо прыгает из неподвижного состояния? У него очень мощная мускулатура в задней части, которая позволяет ему прыгать в длину или в высоту на расстояние в 6 раз больше его тела. Молодец. Когда Триш и Кевин сделали подборку фотографий, Триш на компьютере создала дизайн открыток и на каждой сделала воодушевляющую надпись.
Отправил уже где-то 36 тысяч открыток нашим солдатам в Ираке и Афганистане. Реакция была ошеломительной. Они ответили, что им очень понравились открытки от изваянного госпиталя в Ираке. Спасибо за ваш безмерный вклад. Помогает возродить поддержку и поднять боевой дух. Да, они все говорят, какой ты хороший кот. Даже представить не можете, как много значит для меня эти открытки от Триш и Кита. Надеюсь, однажды доехать в Остин, познакомиться с Триш и Китом, крепко обнять их и сказать большое спасибо. Несмотря на то, что всю почтовую компанию оплачивает сама Триш, она не намерена сбавлять темп. Этим я хочу заниматься всегда. Кита ждет еще много лет прыжков через обруч для солдат. Средняя продолжительность жизни абиссинцев 12-15 лет, и в целом это здоровая порода. Однако они подвержены некоторым болезням. У них случается вывих коленной чашечки. Самое важное, когда выбираешь абиссинца, найти заводчика, который понимает возможность генетических проблем и делает все, чтобы в их линии этих проблем не было. Также у этой породы бывает воспаление десен. Абиссинская кошка – это отличный компаньон, который любит людей, но дети могут разочароваться. Часто эти кошки не любят сидеть на руках. Готов бежать. Абиссинцы не любят, когда их берут, носят, тискают. Такая кошка не будет сидеть на коленях, и вы ее не заставите. Она полна энергии, ей нужна энергичная семья. Абиссинцев нужно все время чем-то занимать, поскольку они очень умные. Это не лучшая кошка для детей, потому что с терпением у них плохо. Они хотят контролировать свой дом, и если вы чем-то заняты, они хотят к вам, хотят делать с вами. Если вы любите настольную игру Scrabble, забудьте о ней, потому что стоит вам начать, они будут играть, то есть чаще всего скидывать все с доски. Таков уж и характер. Ухаживать за шерстью абиссинцев очень легко. Они мало линяют, нужно просто вычесывать раз в неделю. Итак, абиссинские кошки подвержены болезням десен и вывиху коленной чашечки. Их нужно вычесывать еженедельно, и пусть они не будут нежиться у вас на коленях, зато станут преданными компаньонами.